Послушайте, что говорила Елена Бондаренко еще в 2021 году о Зеленском. Тогда на дебатах она высказала свое мнение, которое сейчас подтверждается. Смотрите. И Крым, и Донбасс – это Украина. Россия – агрессор. І давайте не відділяти ситуацію на Донбасі від кримського питання? У нас є джерело агресії. Це Російська Федерація. Які формати, як використовувати, як деокуповувати? Ну, якщо ви відповідальний політик і політолог, невже ви вірите, що зараз є військове вирішення кримського питання? Ви кажете, чому ви не воюєте? Ви дійсно вважаєте, що ті бази, та кількість військ, яка є на кримському півострові? Скажіть, ви кажете, що у нас війна українців з українцями? А що ж у нас в Криму? А в Крыму у нас они. Аннексия, и мы за него не воюем, как вы видите. Представляете, какая история? Вот на Донбассе мы воюем. На Донбассе мы воюем со своими шахтерами, со своими металлургами, со своими водителями троллейбуса. А в Крыму мы почему-то не воюем. А чем мы не воюем в Крыму? Вы служили в армии, Ирина. Почему вы не воюете в Крыму? Почему мы воюем на Донбассе со своими? Скажите: в Крыму почему не воюем? Никто есть джерелом агрессии. В выпадку. Вам не кажется, понравится мой ответ Скажите. Майдан. Джерело, да, Но Майдан сегодня... часть территории наших не признала то, что произошло в Киеве. Произошел государственный переворот. Да. Хватит быть в разделе да. инфантильной девочки, которая всегда смотрит куда-то и говорит: вот эти виноваты, а мы не виновные. Посмотрите, что мы сделали да, со своей страной в 2014 году. И сразу придут все ответы. А по Крыму еще раз говорю. Это аннексия, но я что-то там не вижу нашей армии и не вижу ни единого выстрела. И 85% военнослужащих переприсягнули. Да Поэтому вопросы Крым к нам сами Без единого выстрела и вы уважаете, Крым. И у меня вопрос, Ирина. Ну, вы сейчас власть. Скрип. Вы почему сейчас ну, те, кто слил Крым, не привлекаете к ответственности? Конфликт? Ваш ну, Зеленский именно уберем, ваш Зеленский, не мой. Агрессии, ваш шанон шанон несколько раз в своих публичных бани речах бани и в последнем в том числе в парламенте сказал, что погрозил пальцем, что сядут те, кто сдал Крым. Бани и бани никто бани не все. сел. Елена, никто да, не сел. тяжело разговаривать с человеком, который говорит взаимоисключающие вещи. Я не могу дискутировать с человеком, и у меня нет ни малейшего желания, который говорит в одном предложении взаимоисключающие вещи. Когда нам говорят, что мы а что должны. У вас здесь? Ну, вот говорят о том, что надо, признать, что Донбасс и Крым. Так у нас в Крыму нет ничего. У нас Никаких агрессия. военных запишите, операций. У нас есть никаких агрессия. авианалетов. Царизь ничего. Все речи. это было только на Донбассе. Все слуги народа используют риторику.